Понравилось мне в Литве, понравились люди, вот, то, что нам показывали там местное самоуправление, как развивается э, вот это направление э, зеленая энергия, э, реновации. Э, я считаю, все это правильно, очень так оно все разумно, разумный такой подход, конечно, и властей. Вот и я считаю, что наш э, Александр правильно занимается в этом направлении, чтобы как-то хотя бы немного продвинуть нашу э, страну э, в направлении э, ближе как бы к Европе. Я думаю, и э, государственная большая политика э, тоже правильно проводится э, в этом плане. Вот. Ну, а то, что, конечно, э, Литва... Это, наверное, как и весь Евросоюз, на много впереди по научно-техническому прогрессу, по, по развитию, по технологиям, по развитию общества. Вот, я думаю, это я, конечно, в этом я на 100% уверен.